Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Приветствую, благодарю за подписки, за донаты. Всех благодарю за добрые слова в адрес мой. И вуаля, на сцену выходит зеленая змейка, фиолетовая и розовая. И сегодня хочу я посмотреть такой расклад. Знаю, чувствую, что вчера были нападки. Что делали, чего хотели. Посмотреть, руку на пульсе надо держать, чтобы подкорректировать, так скажем. Защиты мощные, но тем не менее надо посмотреть. Вот. Вижу, что много ваших смс-очек. Ну, пару дней у нас тормозили тут интернет. С воскресенья, весь понедельник. Определенные происшествия тут происходят у нас. Не буду говорить на ютубе, потому что меня периодически там блочат. За мою правду, так сказать. Да, и поэтому интернеты висели. Даже не могла вам ответить на WhatsApp нормально. Не то не проходили звонки, то не проходили смски. Ну, сегодня вроде все нормально. Начинаем работать. Ну, просто у нас пожары, несколько было пожаров. Очень интересных, непонятных. И потом, как сейчас же модно, люди все снимают и выкладывают в интернет. Видимо, тормозили, чтобы меньше информации ушло. Так, а мы смотрим с вами, какие нападки были, кто нападал, чего хотели. Кашель. Вроде не болеешь, температуры нет, но еще вот подкашливаю. Так. На нескольких колодах мы с вами посмотрим. Так что ваши смс-ки вижу, по мере возможности буду отвечать. На нескольких колодах хочу посмотреть. И вчера, пока вот интернет не работал, думаю, да и ладно, по делам выйду. Вышла по делам, там, думаю, ну, продукты куплю, погуляю. У нас Алматушечка, прекрасный город наш. У нас сначала минус 18, минус 25, потом херакс 0. 0 градусов. Вчера, сегодня все течет. И давление у всех, соответственно, скачет. Ну, представляете, с минус 20 сразу в 0 уходит, да, температура. Гипертоникам очень даже сейчас весело. И вышла на прогулку и смотрю, подхожу к моему любимому магазину, как у всех, да, есть же у нас какие-то любимые магазинчики. Подхожу, смотрю, какая-то фигура мужская идет, скрюченная. Сбоку я его со стороны увидела. Со стороны, так, ну, он прошел, ну, я его не признала. Думаю, ну, высокий, понимаю, что со спины сбоку вижу, что молодой, ну, не старый, до 50 лет. Ну, что-то думаю, что-то знакомая фигура. Правая рука вся скрюченная, правая нога вся скрюченная. Человека парализация произошла. Я так думаю, что-то мне это напоминает. Ну, потом зашла в свой магазин, свои все дела сделала, покупочки, какие мне нужно было, сделала. Для дома кушать-то тоже надо. Вот, пока интернета нет, хоть прогулялась. Потом опять в другой магазин подхожу, смотрю, опять этот мужик выходит, он впереди меня вышел. Я вот так, знаете, как этот, по лбу себя, да это же колдун, которого я лет 10 назад, он вокруг меня уже тусуется все время, что это его фигура-то. Знаете, вот так как раз осенило, так скажем, да, моего колдуна парализовало. И так раз только воспоминания. Хочу своими воспоминаниями просто немножко поделиться, чтобы вы знали, что врагов наказывают. Просто мы их видим или не видим. Но вот меня вот вчера, видите, вот иногда меня так силы ведут, да, духи, чтобы показать мне моего врага, могут мне отключить интернет. Это не враги мне вредительствуют. Просто
силы, которые со мной работают, чтобы мне настроение поднять, так, знаете, врагов меня периодически показывают. И он-то не ожидал, что я его встречу увижу. Ну, я на него посмотрела со спины. Но знаете, что понравилось? Перекошенный весь. Правая сторона вся перекосила ему. Если бы я его с лица увидела, я бы была уверена. Я прям уверена. Я потом пришла на картах еще посмотрела. И человеку и лицо перекосило, и вся правая сторона. Вот человек, который делал мне парализацию. 9 лет назад, 10 лет назад тогда. А мужик очень красивый. Я вот так раз как-то у меня воспоминания все пришли. Знаете, как раз и нахлынуло. Я тут возле магазина, ну, покупки сделала. И такая до дома иду. И все за один момент. Как говорят, да. И жизнь моя пролетела передо мной, вся перед глазами, как говорится. Картинки пошли. И все пазлики. Тых-тых-тых-тых. Раз. И полная мозаика составилась. Мужик очень красивый. Очень красивый, очень борзый был. 10 лет назад, соответственно, ему, наверное, лет 40 тогда было, ему сейчас полтинник. И вот я вам иногда рассказываю, что какой-то мужик возле работы тусовался, колдун, да. Вот такая же история. Он даже ко мне в офис заходил. Тогда я занималась продажами, системным бизнесом занималась. Но он у меня кое-что покупал. И такой борзый, но очень красивый. Мужик холеный был. И думал, он царь и пуп земли, понимаете? И вот эти все пазлики-то составились, где я работала, он везде появлялся, этот мужик. Иногда не разговаривал, просто пройдет, проедет, знаете. Вот вчера тоже проезжал кривыми ножками, кривыми ручками. Я думаю, ну, Квазимода, кому ж ты теперь нужен будешь, знаете? Порадовалась за себя, что я не злорадствовала, да. Вот я вам сейчас, ну, я такая отдохнувшая, да, такая рассказываю, воодушевленная. А на самом деле мне его не жалко, не холодно стало. И мне это очень понравилось, что я не обрадовалась. Я просто подумала, кому ж ты, Квазимода, теперь нужен будешь? Потому что, когда я была в реанимации, от меня весь мир отвернулся и вся родня. То есть были конкретные воздействия, когда я была только в распаковке, эту силу принимала, не принимала. Плюс вся родня там, воры моего же ресурса, как вы уже знаете мою историю, кто со мной. И вот этого мужика мне вчера так четко показали, представляете? И я единственное, что подумала, ну что ж ты, Квазимода, кому ты будешь нужен? Правая сторона у мужика полностью парализована. Руку на весу вот так держит, она скрюченная вся. Думаю, ну, понятно. И силы меня вот прогуляться повели, чтоб я посмотрела на него. Наглый, борзый, думал он, знаете, царь земли, мужик работает с рунами. Это я-то теперь понимаю. Но 10 лет назад мне до этого вот вообще нахрен дела не было. Я занималась своим любимым делом, косметикой. А он везде заходил, пинком двери открывал. Все бабы слюни распускали на него, а мне как-то на него, знаете, фиолетово было. Я, семья, ну вообще на него не реагировала. А это наемный колдунишка. И когда человеку плохо, обычно ты нужен тогда, когда ты здоровый, да? И вот меня вчера, вот единственная мысль, думаю, ну и кому ты, Квазимода, теперь нужен? Мужика парализовала, моего колдуна. И так все, он не мой колдун, он сам по себе. Ну, человек лет 10, как я его, ну, запомнила, как это сказать, память моя его зафиксировала. Человек много мне проблем. Сильный колдун. Сильный колдун. Был сильный колдун. И о чем я хочу сказать? Какими бы сильными они не были, чего бы они тут... А я второй раз, что ли, беру эти золотые колоды? А нет, не брала. Какие бы мы они сильными не были, попадет все равно. Особенно, если человек занимается рунами, это вообще страшная вещь.
Руны очень мощные, но если порченные работы через руны человек делает, потом найдут руны, и исцелить это будет уже нельзя. Вот. Так что мне вчера четко показали колдуна. Ох и борзый мужик был. Говорю, пинком везде двери открывал, куда заходил, все слюни по нему, бабы текли. Я на него смотрю, думаю, ну видишь же гнильцу эту в душе сразу, понимаете? Было фиолетово на него. А он наемник. Наемник. Рассказываю зачем? Затем, что и вы будете вот так видеть своих колдунишек, всех, кто если с вами рядом, или будете слышать их. Узнаете, услышите, поймете. Так, зеленая. Кто на вас колдовал, когда бы вы не смотрели, для вас будет этот расклад, конечно же, актуальным. Давайте посмотрим, кто колдовал, кто нападал, чего хотели. Да, работы проводили. Ну что, опять смерть делали, что ли? Ну даже, блин, неинтересно, сука. Все одно и то же. Ну, зеленая. Проводили работы по вызову, проводили шабашные работы. Ну, скорее всего, вас кому-то откуп хотели отдать. А куда вас тут? Да, вы тут принцесса жезлов, вы тут принц жезлов, то есть вы тут расцветаете, вы оранжевые одежды. Это о чем говорит? Это еще Меркурий, да? Вы человек известный. Оранжевый это цвет Меркурия. Оранжевый это цвет солнышка. Вы как то солнышко в этом миру светите, радуетесь жизни, да? Вот смотрите, здесь интересная карта. Вот я только сейчас. То есть делали на вас договора с печатями, да, чтобы у вас забрать вашу энергию. Смотрите, какая интересная колода. Сейчас смотрю, я высоко задрала. Можете остановить и увеличить, да. Вот это вы, мальчики, девочки, вы харизматичные, да, вы под защитой планетарной. И смотрите, здесь вода идет, да, и вода, то есть это вселенское добро, которое не только по праву рождения, ну, то есть мы живем, мы какие-то делаем работы, да, ну, мы что-то делаем добро, да, и это добро нам возвращается, вот энергия воды, а здесь лежат листы и печати, здесь вам запечатывали возможность брать вселенские подарки, подарки от самой вселенной, матушки, да. А мы с вами распечатали много-много подарков ваших. Разрушили договора, и по этим договорам вы теперь свободно и спокойно можете брать свои ресурсы, которые дарованы вселенной, родом. Здесь две печати, два. У кого-то по роду закрывали вам возможность блага получить, а у кого-то и вселенские блага. Была вчера работа на вас. Была работа на вас, мои дорогие. Шабаш делали. Какому-то чуру опять вас пытались отдать на распятие. Ну, поподробнее, пожалуйста. Здесь судьбу. Здесь жизнь, лодку судьбы вашу пытались опять утопить. Здесь такое ощущение, по вашу душеньку приходили. Что-то с вашей душой куда-то ее водку пытались отдать. Здесь не только десятка пентаклей. Сейчас, секунду. Чтобы вы не могли взять родовой ресурс. Нет, подождите. Сейчас я думаю, секунду. Здесь что-то мудрое, мудрили они. Ну, здесь пытались опять вас распять. Так. Это не вашу лодку судьбы. Это человек, который испортил вашу судьбу. Судьба, да? У кого-то это бывший бывшего, который сам вас потопил. Человек, который на вас нанимал шестерок. Вот как я вам про колдуна говорю, да? Которого мне вчера четко так показали. Хромого косого. Мужик по 2 метра. Там такой красавчик, там мог быть моделью. Скорее всего, мужик был как... Ну, и он и есть сейчас, да, хоть парализованный.
Там крови смешанные у него. Так же, как у меня крови много намешанной. Там и мусульманские есть крови. Здесь человек, ваша бывшая, с которым вы были в паре. Это тот, кто с вами был в паре и утопил лодку вашей жизни, да, то есть, ну, судьбу. Ушел, свалил, оставил вас без денег, может быть, алименты не платил. Бывшая, может быть, вас выгнала из дому, все себе захапала, вы без ничего остались. Здесь вот человек, который нанимал шестерок, который, чтобы отвести от себя, да, чтобы отвести от себя подозрения. Кучу колдунов нанимал. Но фактически это бывшая, которые потопили вашу лодку совместной жизни, я бы так сказала. Здесь бывшая. Чтобы вам ресурс вас не отдать. Ну вот если вы разводитесь, да, чтобы с вами ничего не делить. Ну, глупые люди. Раздели по честности, уйди и живи. Я вот это вообще не понимаю, да? Все проще. Прошла любовь, завяли помидоры. Дорогая, давай будем жить отдельно. Да, больно, тяжко, но не так же больно, когда тебя тут еще и убивают. Разошлись, каждый живет свою жизнь. Все, блин, какие проблемы? Нет, здесь мужик, который... Мужик или женщина, ваши бывшие, нанимали еще. Нанимали. Какой-то человек, вот как я вчера этого увидела, приехали опять в ваш город. Колдунов нанимали. Они пока тут хромают, ходят. Я их уже всех увидела, считала. Бывшие нанимали опять колдунов. За ресурс борются. Ресурс, который им не принадлежит. Десятка пентаклей, девятка пентаклей, которые жрут ваши деньги. Но мы с вами 2 договора расторгли. Они когда-то договора. Тут пытались опять душеньку вашу, какие-то договора отдать. Так, влюбленные. Ну да. Из пары человек нанимал. Бывшая опять нанимали колдунов. Ехарный бабай. Рыцарь Пентакли. Да. Нанимали колдунов. Бывшие нанимали опять колдунов. Те прискакали к вам поближе, чтобы, ну, то есть далеко, думают, что далеко, на расстоянии на вас работа не ложится. Надо приехать поближе, если вы многоэтажки, вот, как я вчерашнего хромоногого, Квазимоду, я так его теперь буду называть. А когда-то был, вот он, мужик, вообще красавец. Но, а смысл в его красоте? Я говорю, кому нужен сейчас этот Квазимода? И восстановиться он не сможет. Потому что я там программу поставила, никто не сможет ему. Только я смогу его исцелить. Я не хвастаюсь сейчас, но были поставлены программы, что ни мои предки, ни мои потомки, ни мои кто не смогут его исцелить. Тот, кто вредил мне, только я могу их почистить. И у вас также, когда я ставлю вам защиты. Ваш бывшие наняли опять людей. Люди приехали к вам поближе где-то. Видите, скакали прям. И у коня торопились. У коня, как там сказка была, сивка-бурка, вещая каурка, да? Встань передо мной, как... Что там? Лист перед травой, да? Что-то такое. Аж из жопы огонь. Так они торопились. И еще один всадник, да? То есть колоды я люблю миксовать. Колоды все подтверждают. Мчались, заключить на вас опять договора. Мороки, много мороков. Вчера пытались мороки ставить, мои дорогие. Сегодня от мороков посмотрите, какие-то чистки у нас есть там. Вы император, императрица. На вас, вот вы. И опять же, такой золотисто-коричневый цвет, это цвет Венера. Вы сами колдуньи. Вот они, вы. У меня прекрасные волшебницы. Ну, бывшие, колдуны и колдуни, вот вы, мои дорогие, тут. Вас и Венера здесь любит. Вы в меркурианских таких
Меркурий, что такое? Это общение, большое общение с людьми. То есть вы здесь человек, известный в каком-то обществе, да. Блогер, может быть, тоже. Или вы выступаете где-то, да, или вы начальник в том числе. Но все равно у вас колдовские энергии, вы все равно из рода колдунов. Где бы вы ни работали, вы все равно колдун, колдунья. То есть, ну, в хорошем смысле, тут же нету ведьма, а тут есть колдун. Вы прекрасны в своих энергиях, светлых энергиях. В руках ваших огонь горит, вы зарабатываете свои денежки. Люди из семьи заказывали вас опять. Но умеренность. Сейчас я хочу поближе посмотреть. Сила стоит за нами. И сила каждому даст по морде за то, что пытаются вас куда-то сдать пытались. В умеренность сразу посадили. Те защиты, которые стоят, они пресекли эту работу. Давайте рассмотрим ближе. Люди из семьи, семейства гоблинов. Бывшая, бывший, заловки, тещи. Попытка была. Хочу понять, вы сейчас в своей стабильности, вы красивы, вы великолепны, вы уже в миру известны, скажем так. На нашей стороне также ангелы света, которых мы призываем. Вот я не напрасно там ангелов вам всех перечисляю каждый раз. Потому что они тоже на страже стоят днем и ночью. И тоже, видите, очень даже фарят хорошо, просматривают сразу моментально, доносят нам. То есть информация сразу мгновенно поступает. Теперь посмотрим. У нас два договора, которые мы расторгли. И вы по своему праву рождения можете получать там блага. К вам возвращаются блага, которые у вас отбирали когда-то. Поняли уже? Колдунов к вам подсылали. Где-то поблизости люди эти были. Не зря мне показали. То есть, ну вы же на моем канале. Меня поэтому у нас похожие ситуации. Через меня показывают, что к вам были поблизости подосланы колдуны, которые где-то надо было им быть рядом с вами. Снимались квартиры, может быть, ходили за вами по пятам, вас фотографировали, тоже такой момент. Но им нужно было вот здесь вот что-то работать. Ну, как минимум 2 человека работали. 2 или, может быть, 3. Может быть, 3, 2 в капюшонах, непонятно кто, 3. Ну, пытались раз 5, пытались вас, опять на вас договора какие-то сделать. А что за договора пытались? Мчался мужик. Ой, огонь из ушей у бедной лошади, и машина там вся аж горела. То есть кипела машина, а человек мчался, тут надо было даже заливать. Может быть, с большого расстояния ехал. К этим 2 помогать. Здесь 3 человека работали. Такс. Привязка к чему? Ну, опять хотели вам с кролом сделать, да? Отводом поставить, во-первых. Во-вторых, еще тут договора какие-то. Ну-ка. Много работ проводили на ментал. Мои дорогие, зеленые. Сегодня ментал надо чистить. Ой, ой, мама. Да, соперник, соперница из-за семьи. Здесь бывшие заказывали. Чтобы вы тут вспомнили, знаете, вот я, например, да, вот на себе опять. Почему я начала это из потока? Вот я вчера отследила этого, увидела этого колдуна. Ну и хер бы с тобой. Я сказала, Квазимода, ты теперь никому не нужен. Все, и забыла. Лезли в голову мысли, я сказала, так, стопы, мне больше это вообще не интересно. Я повернулась, то есть я себя не дала раскачать эмоционально. А здесь вас пытались раскачать эмоционально. Или попытаются, это вот вчера-сегодня. Чтобы вы начали переживать, расстраиваться, буквально вам как-то пытались переход опять быстро сделать. Чтобы вы начали эмоционировать, вспоминать, обижаться. Что там бывшие вас изменили вам. Бог боялись они ваших глаз. Они ваших глаз боятся. Вот ведьма вы тут. У меня опять выходит. Вы ведьма, ведьмак. Они здесь очень сильно боятся ваших глаз. Вот почему я говорю.
То есть, ну, через меня мне показывают и все ваши ситуации. Видите? Боятся очень сильно ваших глаз. Боялись, но делали. Делали на ведьму. Здесь на практиках больше будет. Это больше будет для практиков, мои дорогие. Для практиков. У кого-то бывший-бывшая, а у кого-то может быть и брат или сестра, с кем вы, смотря, воюете за ресурс родовой, домашний. То, что принадлежит вам и предкам. У кого-то бывший-бывшая, у кого-то брат и сестра. Вы знаете, с кем вы воюете. Здесь больше на практиках. Вот там колдунья показали, здесь вы ведьма. Ваших глаз очень сильно боятся. Вот мне вчера, они пока шли делать что-то, я уже знала, что они пойдут делать. Очень сильно боятся ваших глаз. Я отзеркалила все назад. Очень мощная стоит у нас. Считает вас эгоисткой долбаной. Эгоистом долбаным. Вот прям слышу, говорит, долбаная. Не, вы сами задроченные, извиняюсь за выражение. Считают вас долбаной эгоисткой. Стоят мощные защиты, которые все назад отзеркалят. Вы эгоистка. Зачем вы тут читаете заговоры? Зачем вы тут защищаетесь? Зачем вы тут ставите защиты? Пытались вас поставить опять отводом? Семья, люди из семьи. У кого-то заловки, свекровки, ваши бывшие. У кого-то тещи, тещины, теща, ваша бывшая, там еще кто-то из их семейства. У кого-то ваши собственные братья. Смотря с кем вы, у вас спор по вот какому-то наследству, потому что два там договора лежит. Пытались вас опять поставить отводом к себе, чтобы им не летели, чтобы им не прилетали бумеранги. Боятся или вас, или боятся вашей ведьмы, которая у вас есть. Которая все видит и все знает. Вовремя все сразу увидит и прочухает. Привязка к вам, как к зайцу, не получилась. Здесь кровавую жертву давали. Здесь опять что-то кролика резали, птицу могли резать. А кого вы там резали? Дурканутые. Парализованные квазимоды. И здесь вы у меня все равно практики, я скажу так. Но это не стыдно и не стрёмно, когда практик смотрит еще и мои чистки. Но это классно, это здорово, друг у друга помощь, это вообще прекрасно. Я считаю, что это прекрасный тандем, когда мы вместе, когда сила к силе, это очень мощно, это вот вообще шикардосно. Здесь вам раскачивали ментал, мои дорогие. Почистить ментал нужно сегодня. Договора не легли, защиты все встали, все отзеркалилось назад. Считает, что вы долбаная эгоистка. Или ведьма ваша долбаная эгоистка, которая все прочухает, все узнает и всех защитит. Так. Что я тут хотела? Хотели, чтобы, знаете как, вы расстроились, распереживались, вас хватил инфаркт или инсульт. Заикарить вас хотели в этом состоянии. Ну, по справедливости. У нас стоят защиты. И защиты стоят мощные. И защиты стоят азартные. Вы защищаете очаг, вы защищаете себя. Никаких треугольников. Никакой хандры. Вы тут своих предков, мои дорогие. Ментал немножко почистить. Да, и детей защиты и огненные, и рунические, и зеркаль. Много чего у нас тут. Не смогли они вам вчера пробить. Не смогли. Но почистить ментал, потому что у вас может быть память как-то вот. Опять, я отследила, вспомнила, сказала, да идите, квазимоды, лесом. Здесь вам нужно не пустить их в свою память. Здесь хотели, чтобы вы опять, здесь долго раскачивали вас или будут раскачивать. Ну это вот вчера, сегодня и завтра, да. Попытаются раскачать вас энергетически. Конечно же, вы, чтобы вы начали расстраиваться, плакать, переживать, вспомнить, как вас тут доводили до могилы. Почему я вчера тоже вспомнила, да? Свою парализацию. Чтоб я тут переживал. Да уже, блин, отплакали, отгоревали, отпереживались. Надоело. Уже не цепляет, понимаете? Уже настолько надоело это все. По высшей справедливости сама Фемида стоит на защите. Не смогут. Главное, не дайте себя раскачать.
Привязываться будут пытаться, чтобы опять из вас сделать кролика, жертву сделать, жертву. Чтобы вы опять в жертве сами начали переживать, плакать, расстраиваться. А тут древо рода стоит, а тут вы красивы, вы успешны, вы тут ведьмы, ведьмаки. И меня показывают, что они и меня боятся, но и вы сами, здесь больше расклад для ведьм и ведьмаков, для практиков. Вчера, сегодня и завтра. Вот 3 дня, пожалуйста, держите себя в эмоциональном контроле. Слишком тоже, как это сказать? Вот когда я выходила, да, из инсульта, когда из парализации это выходил, мне тогда врачи запрещали и смеяться, и плакать, да. То есть любая эмоция для меня на тот момент была, например, убийственна. Оказывается, энергия радости, да, когда мы много там смеемся или там как-то, это тоже слишком эмоционально. Держать себя в равновесии, в равновесии. Даже если вы думаете, что вы в печальку не упали, а будете как-то, знаете, покажется вам, что вы прям на волне, на пике, да, энергии, а в этот момент можете как раз таки удар получить. То есть держать себя в равновесии, и тогда не эмоционировать, не плакать, не ржать, как говорится. Ну, как вам сказать, тут я не могу вам по-другому. То есть не плакать и не смеяться. Остаться на волне спокойствия, в спокойном состоянии, созерцания ситуации, situation. И нет, защит много, предки тут горят желанием уже отхерачить вас. Ваш очаг, все под защитами, отзеркалили. Вы долбаная эгоистка. Или долбаная эгоистка, которая ваша ведьма. Ну, в мысли в мою сторону, вам хана всем, сука. Да, будет попытка. У кого-то вчера, сегодня или завтра. Это 3 дня туда-сюда, я смотрю сейчас. Держим себя в равновесии. Очень переживательно вашим, тем, кто с вами борется за ваш ресурс. У кого-то бывшие со своей родней, бывшая со своей родней. У кого-то здесь могут быть и братья. И те родственники, которые против вас идут, пытаются у вас забрать ваш ресурс родовой, не отдать. А мы 2 договора вчера, видели вы сейчас? Мы их с вами убрали, исцелили. Нельзя на вас сейчас вот это делать. Ну, бумеранги мы еще и посмотрим. Да, вызывали людей. Была попытка. Была попытка из вас опять жертву сделать. И опять говорю, главное остаться на... Какие-то память придет, да. Что-то вы вспомните. Но, опять же, со стороны так... Как бы посмотрите на ту ситуацию, которая у вас в жизни была. У каждого своя тяжелая ситуация, да? Посмотрите на нее как бы со стороны. Вот как я говорю, мне все равно уже. Отболела уже, переживала, уже все неинтересно это все. Знаете, как время прошло уже переживать за это. И все будет у вас великолепно. Можно почистить, ментальную чисточку сделать здесь еще. Так, фиолетовая. Поехали сюда. Фиолетовая. Кто тут, что тут пытается сделать? Ничего нового, видите, не могут придумать. А старое, оно уже нас не берет. Отследите свои эмоции, и все будет великолепно. Защиты стоят, прекрасно работают. Получат по морде своего лица все квазимоды. Так, фиолетовая. На вас во сне было воздействие. Здесь во сне вам пытались что-то нашептывать на ушко. Было какое-то воздействие во сне. Какой-то подарок вам. Вот что за подарок? Во сне было воздействие, какие-то шепотки на вас. Или ночью, ну когда вы спите, делали на вас шепотки какие-то, чтобы перекинуть какую-то болезнь в своих детей или свою болезнь на вас. 2 какие-то бабы рогатые сидели ночью и шептали всю ночь.
А вы тут спите себе. Болезни своих детей или болезни же свои они пытались переложить на вас шепотками. Всю ночь сидели и шептали. Всю ночь сидели и шептали. Делали магию какую-то шепотков. Может быть, кому-то в спину. Ну, нет, здесь ночь. Здесь какие-то две женщины соперничают с вами. Женщины живут в вашем же городе. Это не по интернету. Потому что когда вы выходите куда-то в дорогу, эти женщины как бы за вами как будто наблюдают. Ну, начинается. Так, извиняюсь, мне придется прерваться. Нужно забрать